Добрый день, зрители! Сегодня будем производить первое опрыскивание, давать первую подкормку. Мы дадим Omex Sequential 1 и Omex Micromax с расчета Micromax литр на гектар и Sequential 1 пол-литра на гектар. Будем сейчас изготавливать маточный раствор. Достаточно большое количество людей не знает, зачем изготавливается маточный раствор. Есть две цели. Первая цель – это получить хорошую, скажем так, возможность растворить все, то есть превысив сразу все возможные концентрации. То есть вот сейчас оно в очень концентрированном виде, видите, такая гелеподобная суспензия. Вот. Если мы напрямую такую суспензию будем лить в бачок опрыскивателя, растворяться оно там будет плохо. Вот. Но если же мы выльем это дело в пятишку, хорошенько взболтаем, мы получим хороший маточный раствор. И уже потом пропорционально высчитываем на площадь, сколько нам нужно маточного раствора. Вот. Это первая цель. Вторая цель, немаловажная, она относится больше к гербицидам и смешиванию гербицидов и других препаратов. Это то, что вот в растворенном в воде виде не будет реакции. А если смешать два препарата, которые могут дать и создать агрессивную среду в результате смешения в таком концентрированном виде, в котором поставляется в заводской упаковке, можно получить порчу препарата. В худшем случае уничтожить растение. Вот такие два момента. Вот мы вылили Micromax. Данные препараты идут на гелевой основе, имеют не то что щадящую, а практически нейтральную среду. Вот. Никаких реакций в данном случае не происходит. Мы это сделаем для того, чтобы по максимуму растворились все микроэлементы, которые там есть. Вот. Хорошенечко взболтали. Открыли крышечку. Вылили второй препарат. В остатки выливаем маточный раствор. Все это дело вымываем, чего добру пропадать. Вот мы с вами приготовили маточный раствор. Так. И примерно понимаем, допустим, на рядок у вас уходит литр уже рабочей смеси. В бачке у вас 10 литров. И начинаете высчитывать, отталкиваясь от тех производных, которые у вас есть. То есть, если бачка вам хватит на 10 рядов, вы берете эти 10 рядов и считаете, сколько это по площади. Допустим, это там 3 сотки. Вот вы и высчитываете, то есть 10 литров бачка вам на 3 сотки. И, исходя из этого, создаете маточный раствор. Это очень важно, старайтесь не просчитаться в этих всех делах, потому что если там 5-10% вы превысите дозировку, это ничего страшного. А если превысите в 2 раза, я думаю, пользы это много растению не принесет. Можете получить обратный эффект. А если же вы дадите мало, мало тоже не особо хорошо. Также в профилактических целях мы дадим сюда фундазим с расчета килограмм на гектар. По-моему, такая дозировка, если мне не изменяет память. Да, все верно, я посмотрел. В основном идет 1,5-2 килограмма на гектар дозировка, но поскольку у нас профилактические цели, мы будем давать фундазим в 2 этапа по килограмму на гектар в 2 раза с промежутком от 10 до 14 дней. Не все, как говорится, получается так, как хочется. Распечатал после зимовки опрыскиватель. Зимовал он у меня в доме, в котельной, запечатанный. Было, кстати, даже отснято видео по его ТО, но поскольку был заглюченный телефон, пока восстановил, пока то, пока сё, уже это видео было не актуальным. Если кому интересно ТО опрыскивателя Moralex, напишите в комментариях, я смонтирую видео, выложу. Вернемся к нашим баранам. На трехфорсуночной штанге
вот эти вот форсунки, вот эти вот верхние крышки дали трещины. Пока я нашел запасные, пока заправил первый опрыскиватель, здесь ветра нет, но в балке там начал дуть ветер. Вот. Один бачок я выработал, а дальше будет стоять до вечера маточный раствор, и будем продолжать работать вечером. Что могу делать сейчас? Что я буду делать сейчас? Буду заниматься подготовкой мелкого зубка белорусского фиолетового, потому что любашу я подготовил, остался белорусский фиолетовый. Будет подготовлено примерно по 2500 зубков. Вот. Выберу я самые лучшие однозубки в количестве 1250 любашей, 1250 белорусского. И на следующий год это все втулю в 1/100. Вот как-то так. Ну, может, будут какие-то корректировки. Буду об этом сообщать по ходу дела. И, наверное, сегодня ходить уже, в принципе, можно. Пройдемся по сортам, посмотрим, что да как. Что как перезимовало. Какой сорт себя чувствует. Вот, как видите, пробовал землю. Она-то влажная, но уже сыпется. Увы, ну ничего, продолжим работать вечером. Ну что, ожидайте видео по сортам. Я думаю, в течение нескольких часов я его выложу. В принципе, все. До следующих видео. Ставьте лайк. Всех благ.